Макс, скажи, у нас уже все готово для зацикленной трансляции? Да. Что у нас будет транслироваться? Камин, АСМР камина и атмосферное видео. Мы, в общем, сгенерировали с помощью нейросети камин, да? Да. Можно сюда будет прикрепить фотографию, чтобы посмотрели? Мы прикрепим фотографию. Это, в общем, мы сделали генерацию камина и будем делать что? Зацикленную трансляцию. На нем будет, это видео будет там, где слышно АСМР камина, как он трещит. Звуки реальные, как вот работает камин. Горит там деревяшка, полено, и вы слышите этот звук. И на всю плазму растягиваете и получаете удовольствие. В общем, такое, можно сказать, практически атмосферное видео, да? Ну да, да. Поэтому не переключайтесь и следите за нашими новостями.